Мы проводим ежедневные расчеты, знаем, сколько на одного пациента в день необходимо средств. Уже поставлено вытратных материалов на сегодняшний день на сумму 45 миллионов. Если в прошлых годах достаточно было 30 миллионов, то сейчас уже 45. И до конца года необходимо еще 11 миллионов гривен на вытратные материалы. Увеличилось количество пациентов, увеличилась цена за вытратные материалы, за лекарственные препараты. И вот возникла такая ситуация. Всего по области на Кривой Рог – это 48 пациентов, 120 пациентов в больнице Мечникова, 90 пациентов – четвертой больницы, 24 пациента города Днепродзержинска. Это финансирование из областной программы здоровья нации. 7 числа было подписано, и сейчас будет поставка этих вытратных материалов для Кривой Рога. Срок на две недели. А дальше ведутся переговоры, изыскиваются средства для приобретения этих средств.